Мы на первом этаже. И можно сказать, мы большие страдалицы. Почему? Во-первых, подвал холодный. Там нету таких труб, как раньше в советские времена были. Чугунные трубы были, и подвал был теплый. Вы посмотрите, в Москве, в России даже бомжи прячутся в этих подвалах, потому что там тепло. А у нас это территория холода, можно сказать. Даже и отопление, даже халойца, вот дают они, оно у них не соответствует нормативу. Понимаете? Мы множим, клянусь, ну что это за отопление? Мне не обидно было бы, если мы деньги не платили бы за это. 1000 с чем-то рублей для меня, для пенсионерки, это ощутимая сумма. Смотрите, это же ненормально. 21 век во дворе, да, век, как говорится, развитых технологий. А у них этого нету, того нету. Котельня маленькая, домов много, они объясняют. А я и другие здравомыслящие люди задают себе вопрос, хотя неоднократно мы и в мэрию обращались, что у вас, казни нашей чеченской нету, если на то пошло, пусть меня даже посадят, я в лицо скажу, денег, чтобы расширить эту котельню, чтобы люди зимой не мерзли. Клянусь, что да, уж там бацакигинах, ночнушки тадижди штуковой ночью, да, если реально рассудить. А мы спим, как будто это на природе, одетые спим мы. Это же ненормально. Я заработала, вот у меня зимой в прошлом году плеврит был, потому что я простыла там. А продать, просто мои, как говорится, предки там жили, родители, продать не хочу я эту квартиру. И вместе с тем страдаю и я. Это раз, это одна тема больная насчет отопления. Вторая тема. Вот куда бы я ни ездила, я и в Россию к родственникам ездила, я и за границей 1 год в Австрии прожила. Домофоны. Одна дверь, вторая дверь закрытые должны быть. А у нас вот так, проходной двор. Все идут через наш подъезд и мусор бросают. Раньше у нас домофоны были, поломали. Видите ли, некоторые новые чеченцы сейчас, которые объявились, они ставят, видите ли, там машины. Им невыгодно вокруг ходить. И открытые, домофон стоят. Мусор, не знаю, я бы снова отсюда теканула бы, как бы, в шутку, как бы говоря. Но уже такой возраст, уже не хочется никуда идти. Все сялся, потому что я всю жизнь с молодых лет, как мы с Казахстана, меня мама, родители привезли, живу в этом Грозном, и мне обидно, что у нас такая система в ЖКХ, понимаете? Где-то около 3000 для меня это сумма, потому что я в медицине проработала, под сокращение попала, а у меня, представьте, пенсия 8800, минимальная пенсия у меня, хотя я 40 лет проработала. У нас же везде тут коррупция, хотя пусть вот меня посадят, я правду скажу. Коррупция. Если, допустим, ты на пенсию идешь, хастаж, жила, если, как говорится, грубо выражаясь, не подмажешь, не проедешь, мол. Люди, которые вообще не работали, получают хорошую весомую сумму пенсии. Почему? Потому что они дали на лапу. Еще так понять. Да. Они специально, мне кажется, знаете, такая у них программа, если так выразиться. С чем это ощутимо? Или что чеченцы выехали отсюда и выезжают многие и за границу, и в Россию. Почему выезжают? Тут потому что такая система угнетения народа, произвол, Чечня без чеченцев был, я уже нервной стала, я такая спокойная по натуре. А вот наши предки еще в древние времена говорили, и вот я сейчас с возрастом поняла, услуги коммунальные у меня 4100 рублей я в последний раз оплачивала за октябрь месяц. Это получается 3800 плюс газ и свет. Конечно же, мне не хватает, но я вынуждена так платить. Единственное, что мне показалось странным, в апреле берут за полный месяц и в октябре берут за полный месяц. Хотя мы не пользуемся полный месяц, потому что нам дают отопление с 15 октября. Точно так же и отключают в апреле с 15 числа, по-моему, если я там не запамятовала.
Ну, тогда мне придется поменять жилье, потому что это очень для меня накладно. Я столько не зарабатываю. С ЖКХ общий где-то 9-10 халдолса счетчик яйца газовый, цундера суна по квадрату докшду, свегердук док. И счетчик вот дедолш яйца со пенсии испатими, искоч дац. Цундера цунгушкан туда надо ушлируш берду, соцеларию цумунцани. تقيت حموق بشي غضينه شارع بيشين فيش عدش كسداك دكتور يلشات باب تا دير وص غدا سقواتسا سون غدا شو بيري نانا يلا قصة غدا سقوات سوتسا В месяц около 5-6 тысяч. Качество ЖКХ ниже среднего. Бывает вода грязная идет с труб, это очень неудобно, потому что техника забивается, которая нужна, где вода используется, конечно, и это неудобства большие создает, конечно же. Вот. Ну, со светом, слава богу, все хорошо. Лифты иногда дают сбой, поэтому это тоже как можно считать, если неудобства. Так что в этом плане только. Газ всегда.